Морилки нету. Она какая? Металлическая? Деревянная? Но она это, ну, уже крашена или нет? Живое дерево прямо только, да? Морилкой? Да. Так, она у вас новая, только проморили и все. Брать лак, который, где написано атмосфера стойки, самый лучший такой, ну, яхтный. У нас вот есть вот такой. Вот. Ну, если вообще хотите, чтобы... Белым хотели, да? Ну, пропитку надо. Пропитка она дает, ну, как сказать, вот от минус до плюс. Понимаете? Раз она вот будет стоять, вы ее не убирать будете, ничего. Атмосфера стойкую краску надо брать. Если хотите, чтобы она была матовая, она у вас сейчас просто проморили ее и хотите просто покрасить ее, да? Ну да, там где красить. Ну, вот надо брать атмосфера стойкую, чтобы обязательно было написано атмосфера стойкая от минус 40 до плюс, чтобы она вот эти перепады, а так она обязательно растрескается краска. Прямо посмотрите вот все. Вот так, вот какой производитель хороший, вот такая неплохой производитель. Текурила. Да, делюкс. Это краски, которые удерживают всякие атмосферные вот это вот все. Мангал? Ну, поищите, может, вот если заинтересуетесь, какой цвет. Ну, тогда вот 400, 700, 800, черный идет 800. Да, пропитка. Это, ну вот, это... Она нормально такая, вся пропитка не облезла, ничего. 8 квадратов одна банка. Это примерно 8 квадратов. Это в один слой, я считаю. Морилкой. Да, морилка. Ну, морилка это, ну что она? Ну, она играет функции тоже, допустим, пропитка. Ну, краской, да, если хорошую. Надо тогда уже хорошую краску. Именно для наружных работ. И внутри да, атмосфера стойкая. Или могут для наружных работ. И перепады температуры посмотреть. Вот. Ну и производитель, если там вот взять, так хорошую. Там посмотрите, это, если там вот выйдете в интернете, поинтересуйтесь, вот это фирма Фарбитекс. Фарбитекс фирма. Так-то ее хвалят, она ну, хорошая такая вот она. Можно, знаете, попробовать. Если так, ну, можно вот эти мир красок, хороший ассортимент. Это где новый музей. Не да. было, закончилось. Там, да, мир красок. Там хороший магазин. Они, во-первых, они занимаются и колировкой. Подбирают цвета. У них там специальная. Какой? Нет. Который по Титова, по Кочетова, новый музей, новый. Прямо рядом, вот прямо там. Напротив, как бы. Мир красок. Они прямо хорошими такими красками. Маршал, вот эти делюкс. Это вот считается. Если небольшой объем, дорогая она, конечно. Да. Ну, вот. Не, побольше нету. Такая. Но она того стоит. Их там разводить все не надо. Она абсолютно всегда готова. Вся вот уже консистенция, вот какая надо. А это вот у них... пожалуйста, поинтересуйтесь еще. Если что, так вот такая. Для бани идет так. Какой? Тут посмотрите, центральная витрина, потом у парней вы пишите. А что так все быстро? Вот так. Дождь пойдет? Да там моросит.
Это синий шаг по декору. Аржан! Аржан! Тут клиент. Их 10 штук всего есть. Давай штук 5. Если даже останется, ты обратно порвать. Марья Андреевна. Ай, Сюда. Ну, бумажку мне какую-нибудь. Вот эту. Еще Ага. вот кисточки напиши. Марья Андреевна, вот эти красные для лака нормально же? да, лака красочная написано. Для лака красочных. Для парик пойдет, да, это А почему для саун не взяли? Вот они для саунда. А это по дереву? Вот, это по дереву. Вот для саунда. А по дереву тоже есть, да? Вам для парилки вот это Да. обязательно вот это. Она потому что термостойкая. Они, Марья Андреевна, вместе лежали. А как их так вместе? Я не знаю, вот для саунд сейчас идут. Вот 5 для саунд, все. Ага, все для Там просто рядом лежат. Вместе они. Ну, Стопки лежат. нормально, нормально. Так что считаете самый такой? Еще есть, да, есть тебе хватит. Да, еще есть так-то. Люди берут. Его? Конечно.
Вон там дождь. Женя, М. ты никогда не- Блин, мне надо было сфотать. Завтра. Мгм. Спортсмен, я говорю. Олимпийцы. Ага. Илюха, Что? ну так ты сегодня что, поешь или не поешь? Поеду. А? Поеду. А Я почему, сказал, ты, а поеду. почему ты такой равнодушный? Почему ты так равнодушно? Как будто за ним приедет карета. Но 12 повезет. или тыква? Тыква. Или тыква за тобой приедет? Я же знаю, то, что я поеду. До машины там найду. И пизданешь? Поеду. У него завтрашнего дня, да? А то поди с послезавтрашнего, ты меня поди обманываешь? Ну, вон табель висит, посмотрите, вы еще 9 не поставили. Поставила. Мы уже поставили. Вот мне сегодня говорит, поставь 9. Это, Илюха, ты пизданешь, да? Ты Конечно. позвонишь завтра? Не знаю, если связь будет. А я буду сама звонить. Что будет, связь будет? А что, там еще связи нет? Блять, машины нету, хаты нету, связи нету. Куда ты, блядь, собрался, а? Чундя, Там такой мундя. зарплаты нет, как здесь. Я знаю. Нет, там 30 тысяч, так-то есть место, где куда можно устроиться. Вранье это все. Директором Почему нет? совхоза? Ну, Нет? А кем? Зоотехником, агрономом. Там только такие должности. Они все заняты. да. Вот не поверишь. Уже там от поколения в поколение. Конечно. Всё занято. Агроном вот, родит агроном. Да, да, да. Зоотехника. А? Ну, блин, ну смотри, как разошелся. Но, блин, твою мать. А, Илюха, а я собралась это в магазин еще идти. Там такая туча. Ну, а что мне, ну, прям, вот я ничего не знаю. Прям, Ты даже с автобусом ходил. А, Илюха, Что? завтра днем позвонишь, ты понял? Ну, деньги будут. А? Деньги или Деньги. связь? Да, деньги, связь. Есть у тебя деньги? Но Вдруг отправь кончится. телефон, позвонишь. Не закончится. Там можно сделать вообще-то дозвон, Но смс-ка, что Ну, связь тогда будет. я вот не умею дозвон. А тогда сама по себе придет. Ты будешь звонить, тебе скажут, Ну у я вас тогда, у меня ни на недостаточно одном телефоне нету деньги. а у тебя, Кому я может, не только не подключена эта звонила. опция. А, да? А потом увидят, что Кому это- я только не звонила. этот Твою абонент мать. пытался до вас дозвониться. Ты Да берешь не ему говорю, перезваниваешь. Карловне, ну Карловна бесполезно звонит. Потом, а кто же мне потом ответил? По-моему, Карловна ты мне и ответил. Когда уже ничего не надо было. По-моему, Карловна мне ответила. Ой, тогда вообще, блядь, и когда успела Алена, у меня теперь с домашнего не позвонить на сотовый. Значит, отключили. Угу. Это отключила. Междугородние. Междугородняя, по-моему, это Аленка. Ну, я не пользовалась Ну, никогда. ну. Потому А что может, они автоматически может быть, отключили? автоматически отключить. Я даже забыла у Ленки спросить, что нахера вот это. Вдруг будет, ну, допустим, это, ну, я раньше прям позвонила. Звонила с 3 раза, позвоню с такого. Маме, я помню, сколько на счет приходило, с какого-то периода. От этого же потом. А чё? Коля с отцом был, и этот наш родственник, Витька, этот Цинзунов, а дочь у него в Испании, и он говорит, дядя Андрей, что отец был, дядя Андрей. Ну блин! Вот. Что там? Там у тебя канат где-то прибит. Посиди. Серьезно говорю, там таракан какой-то бегает у Нет, тебя. врет. Ну и это, и можно дяде Андрей позвонить? Тогда тоже вот поступил тоже как-то нехорошо.
Я говорю, конечно, звони, вот садись, вот тебе есть стульчик, вот тебе есть столик. И он наговорил по тем деньгам, знаешь, 1020. Ну, По сейчас тем. вот, если по, ну, или по тем, как, ну, в общем, короче, это сейчас как-то, знаешь, ну, что уже особо-то эти телефоны, Да. а это тогда ты раньше, знаешь, тогда да, ты что, да. как они запереживали, я говорю, ты за какие он, так откуда же это там узнает, вот, он же все, свои же люди, ну, вот это. Да. И вот это тоже Ольга говорила, потом мама так, нет, это так отключила. Да, отключили, правильно, и отключили, мордыкали их, мордыкали, и отключили, и он, там, ты знаешь, когда какой телефон у них был? Через двойку уже, ну сейчас тоже же двойка. Через двойку. У них был, знаешь, какой? Только в разнобой 1, 2, 3, 4, 5. Наверное, 2, 3, 13, 45, что ли, что-то наверное. такое. Вот. А сейчас у них 2, 16, 44. Я говорю, ну надо же все телефон. Что? Хай. Хай. Это, и, значит, это, точно отключили, и мы пошли, и потом, ты знаешь, они давали даже объявление, кто хочет, без Да, очереди, да. и мы пошли, они прямо, ты знаешь, наверное, года 2 жили без телефона, и потом пошли, вот уже отца не было, это 2, 16, 44, и пошли, и что-то мы, я говорю, ну, блядь, если только поднимут эти, а ничего не подняли. Подключили, говорит, свободно, чуть ли не выбирайте номера. Чуть ли через день пришли, когда уже никому. Уже вот эта сотовая связь. Сказали, все равно нужна эта связь. Вот стационарный телефон все равно нужен. Ну, конечно, связь может когда, быть перебой. но Она когда вот и не работает телефон, конечно, Коля уже не знает, он уже идет, делает заявку или что-то. И тогда не было телефона-то этого, пока не покупала это. Так пошла и еще в Италии нашла в этом, как это, где я нашла-то, в ДНСе. Вот этот телефон. Ну, я брала-то, искала за 300 рублей. Конечно, я считаю, что вот у Веры, допустим, есть. Да, до сих пор. У Веры, вот у Иванковой, насколько я знаю. Вот кого таких вот я знаю. У нас и у Вали, у тети Нади, вот у всех там эти телефоны. Того я еще знаю, что да, есть. Я вот сколько звоню на свой старый вот этот номер, там не отвечают. Я думала, его уже кому-то Это на отдали. Калинина, слышишь? А, на Калинина. У вас через шестерку была? Да, 6, 14, 70. А у Лоскутова был, знаешь, через тройку, что ли, через шестерку, я уже забыла. 32, что ли, забыла. Надо же, забыла. А почему я забыла? Я же им тоже же пользовалась. Столько людей. Ну правильно, надо номер. Ну, то есть я думала, может, его кому-то отдали. Нет. Что-то они ушла на выходные или она посмотрит завтра? Посмотрю. С машины, наверное, приедет, да, с нашей красой? Да, наверное. Ну, пришло бы сейчас с краской. А потом бы и это. этого. Или сначала это. А что там? Илюхина. Ваха или кого? Или... Вот я говорила, вот как бы закрытие всяких начнется. А к кому мы запустим? Так хоть к любому, кто вам нравится. Выбирайте. Вот этого крайнего. Какой Люха, цвет кого? Люха, ты понравился. Лак надо будет. Серьезно. Я.